Там хижина в лесу, можем спрятаться в ней. Не, братан, я стремаюсь. Это похоже на тот ужастик. Какой тут ужастик? Ну тот, про хижину в лесу. Пятница 13 Нет, тот, про хижину в лесу. Техасская резня бензопилой. Нет, который про хижину в лесу. Звонок. Про хижину в лесу. Ведьма из Блэр, что ли? Не, чувак, говорю же, про хижину в лесу. Правосудие Декстера. Это было не в лесу, это сериал, а не фильм. Слышь, нет у нас времени играть в угадайку. Нужно спрятаться в этой хижине в лесу.